конского каштана и его активный компонент эсцин способствует циркуляции крови по венам, тем самым уменьшает отечность и воспаление ног. Он запечатывает протекающие капилляры, улучшая эластичность вен. Но плоды каштана могут увеличивать риск кровотечения, поэтому, конечно, лучше выбирать чистый эсцин. Дозировка 300 мг 2 раза в день или в другом исследовании 100 мг эсцина в сутки. И он также эффективен, как и другие препараты для лечения сосудов. Пикногенол – это экстракт французской морской сосновой коры. Он антиоксидант, обладает противовоспалительной и сосудорасширяющей активностью. Также еще антитромботическим эффектом и стабилизирующим коллаген свойством. Это делает его уникальным для лечения венозных заболеваний. Уменьшает отек, заживляет язвы, также может при геморрое применяться. Экстракт метлы мясника, или она же иглица колючая. Пациентам с историей болезни 15 лет давали экстракт 3 месяца, и уменьшался отек, усталость, напряжение и покалывание. Центрелла азиатская, или еще она же готу-кола, 60 мг в день в течение 3 месяцев уменьшала повреждения вен. Диасмин. Вот здесь, например, обзор исследований по диасмину. Это лаборатория Life Extension, можете здесь почитать, интересно. Диасмин уменьшает боль, отек, напряжение, тяжесть, повышает тонус сосудов с 26,3 до 78,9%. Уменьшает размер лодыжек и голеней более чем на полсантиметра. По опросу 93,5% пациентов довольны лечением, и 82% из них продолжат лечение. Дальше также здесь найдете, как он помогает в лечении рака и лечении женских различных расстройств. Или, например, также как препарат талкапон, которым лечат Паркинсон и синдром беспокойных ног, вызывает повреждение печени на 100%. Поэтому эффективная дозировка была 600 мг 1 раз в день. Или, например, у них есть вот также на iHerb, это их же фирма, и вот этот вот диасмин здесь продается, да. Например, тот же Детролекс, он, в принципе, получается дороже, и там очень много ненужных добавок. И часто даже у людей аллергия на него, поэтому я как-то не очень его советую. А вот, например, тот же вот такой вот комплекс, он как раз содержит и эсцин, и центрелла здесь, и мета здесь, и другие, то и диасмин тоже здесь. Поэтому я бы рекомендовала, учитывая, что на него очень часто скидки, и даже по моему коду здесь еще 10% скидка на него. Рутин. Рутин – это тоже флавоноид, такой же, как и диасмин. То есть они оба флавоноиды, да. Например, дозировка 2 грамма в день в течение 8 недель не менее эффективна, чем тот же самый диасмин и гесперидин. 500 мг 3 раза в день. Рутин в дозировке 2-3 грамма в сутки снижает венозную гипертензию без побочных эффектов. Рутин очень эффективен при хронических воспалительных процессах. Снимает отеки и во время длительных перелетов. Например, 1 грамм 2 раза в день 3 дня уменьшал отек, когда вы летите. Например, диасмин и гесперидин, они оказались более эффективными при лечении лимфовенозной недостаточности. И дальше здесь также рассказывается про диасмин и гесперидин, потому что они часто в комбинации. У них курс, например, 1 год. То есть был положительный эффект у 80%. Было исследование 1 год, но через 6 месяцев оно уже снимает отек, боль, судороги, тяжесть, покалывание, заживляются язвы. Но у некоторых уже через 2 месяца был такой результат.
Ну и дальше здесь рассказывается про антоциды различные, то есть про антоциды, в том числе и экстракт виноградных косточек, который снижает ломкость и проницаемость капилляров. Можете почитать, это здесь все на русском, и венотоники называется, и вообще, что вообще рекомендуют. Витамин. Ну, наверное, С-витамин самый важный витамин для вообще коллагена. Улучшает функцию эндотелия, проницаемость и выживаемость пациентов при заболеваниях, которые, например, всякие эндотериальные дисфункции. Да? Также при любых заболеваниях уровень С-витамина падает, и его надо восполнять. Это и ранний атеросклероз, сепсис, курение, диабет, простуда, онкология. С-витамин запасает оксид азота, который отвечает за расширение и эластичность сосудов. Например, пациенты с ишемической болезнью, им давали 500 мг в течение месяца, и это расширяло плечевую артерию на 50%. И, например, ранняя цинга разрушает эндотелий, который напоминает атеросклероз, то есть часто путают. А, например, на северо-западе России дефицит у мужчин доходит до 97% населения. Поэтому, конечно, С-витамин добавляйте, без него, конечно, здесь никак. Или, например, вот такое вот, где вегетарианцы, то есть у них было меньше повреждений варикозного расширения вен, чем у обычных пожилых людей. Витамин Е. Ну, дефицит витамина Е, конечно, тоже опасен. Вообще Е-витамин защищает эндотелий сосудов, уменьшает прилипание плохого холестерина к клеткам. Ну и также он, как и С-витамин, повышает активность оксида азота, который делает сосуды эластичными. Витамин К. Недостаток витамина К приводит к отложению кальция на сосудах, особенно у тех, кто принимает варфарин. Добавление К-витамина у крыс улучшает эластичность сосудов и обращает вспять кальцификацию сосудов. Но, конечно, все-таки здесь лучше применять витамин К2. Например, 108 женщин в постменопаузе принимали К1 с витамином D и минералами. И у них была лучшая растяжимость и эластичность сонной артерии через 3 года, чем, например, просто минералы с D-витамином. Но все-таки надо быть осторожна у тех, у кого, ну, скажем, густая кровь. Вот, им надо осторожно быть с К2. Группа витаминов П. Ну, нашли связь здесь фолиевой кислоты, витаминов В6 и В12 с развитием венозного тромбоза. И это независимо от гомоцистеина. Аргинин. Аргинин повышает активность оксида азота. Важен для регуляции агрегации тромбоцитов, эндотелиальной функции и внутрисосудистого тромбоза.